Как можно облегчить кашель до осмотра доктора без назначения каких-либо медикаментов? Это прежде всего проветрить помещение, попить теплой воды. Хорошо, если будет минеральная вода, но можно просто любую жидкость, воду, чай. Если вы слышите, что ребенка затруднен вдох, то неотложной помощью при ларингите, это является признаком ларингита, является холодный сухой воздух. То есть, если это осень-зима, то можно не бояться открыть окно и подышать холодным сухим воздухом. Либо есть второй вариант, это теплый влажный воздух, поэтому вы заходите с ребенком в ванну, включаете горячую воду и дышите теплым влажным воздухом.